Доброго времени суток, добро пожаловать на канал Таро Гадание Инфо. Всем процветания, мира, здоровья, удачи во всем. Спасибо за то, что вы со мной, за поддержку канала, за комментарии, лайки, подписки. Кто еще не подписался, пожалуйста, подпишитесь. И прошу вас по правилам Ютуба, один ваш лайк позволяет предложить мое видео 10 девочкам. Пожалуйста, поставьте лайк. Тема сегодняшнего расклада. Кто и что думает о вас прямо сейчас? Мало ли, не знаю, что это за человек, кто этот человек, не знаю. Посмотрим. Может, это ваша одноклассница, мне в голову пришло. Уж не знаю, соседка какая-нибудь, коллега по работе. Вообще что-то в голову такое лезет. Муж вашей подруги там тоже. Неизвестно, что ему в голову тоже лезет. Так, давайте. Для начала делаю вашу сигнификацию. Да. И в зависимости от этого, если вы себя узнаете, значит, есть смысл смотреть до конца. Один вариант. Так, какая девочка пришла на расклад. Страстная, темпераментная. Ух ты, какие карты. Ничего ж себе. Это все вы. Да. Так, смотрите. Показано темперамент, страсть. Может быть, если вы уж влюбляетесь, то как в омут с головой. Для вас нет никаких вот этих красных флажков, да? Никаких там рациональных предупреждений, там, что вас там о чем бы вас не предупреждали. Там подруги, друзья, родственники. Будто бы, если любите, то пофиг вообще. Всех, кто все говорит, если автоматом идет, да. Люблю, значит, доверяю. Все. Подумаю об этом завтра, если я там не права, если я слишком что-то напортачу. Все это будет завтра, как Скарлетт О'Хара, да. И я подумаю об этом завтра. При этом карта Муза очень часто падает на вашу характеристику, сигнификацию. Энергетика манкая, яркая. Понятно, вы являетесь этим лакомым кусочком для очень многих мужчин. Другое дело, насколько это переходит все в желание строить серьезные отношения, вкладываться в отношения. Потому что тут женщина такая, хочется к ней притронуться, манкая. Как минимум вот этой страсти с вами хотелось бы. Мужчина. Сексуальное влечение к вам. Тут женщина сама по себе не пустышка. Талантливая, интересная, харизматичная. По этой карте я все-таки на вас это читаю. Умеете где-то производить первое впечатление, удерживать это внимание на себе. По этой карте знаете свои сильные стороны, там подчеркнуть можете. Кто-то, так некрасиво сказать, увлекается там, как это сказать, у кого-то даже пластические идут операции, у кого-то косметология такая, постоянно себя держите в форме, в тонусе. Прекрасно понимаете, что для женщин внешность имеет огромное значение. Но тут такой, девочки, подтекст, как будто бы вы все это вот осознаете. Тут, я же говорю, по этой карте не глупая женщина идет. Понимаете вашу привлекательность, знаете, где нужно подчеркнуть. Но при всем при этом вы говорите, опять, какая-то такая сигнификация идет. Вот эта карта, девочка плачет, расстроена, сердце разбито, видите, держит это сердечко свое бедное, все в крови. И карта вот эта свинья, какой-то подарок. Вы говорите, вот при всем том, что я обладаю таким потенциалом, внешностью, харизмой, энергетика тут самое главное, страсть, темперамент, вы привлекаете, и привлекательны, и знаете, как подчеркнуть свою там женственность, сексуальность, ту же самую, там какие-то сильные черты, не знаю, как это, во внешности, да, что-то у вас есть вот какой-то такой вот нюансик, который изюм ваш. Вы знаете, где, что подчеркнуть, у кого грудь красивая, декольте как-то, у кого ноги там опять такие роскошные, длинные, то ли от зубов, то ли еще откуда-то, вот тоже акцент на это сделать. Тут женщина настоящая такая, но при этом вы говорите, да блин, что-то оно мне все это не несет мне радости, это все, сердце разбито. Как будто бы начинаю отношения, где-то вот ставку делаю на что-то, на кого-то. А это как вот подмена понятий происходит. Вам так кажется, как вот свинью вам кто-то подкладывает. Не складывается.
по идее, вот с такими этими данными, с таким потенциалом, можно сказать. Тут, по идее, можно, ну, как будто бы, вот, знаете, со стороны так посмотришь и думаешь, блин, там девочки во многие могут завидовать вашей внешности, опять даже умению как-то вот себя преподнести, тут вот такое, тут даже девочки на вас засматриваются. В каком плане? В том плане, что где-то берут с вас пример. Ну, а у ваше состояние, вы говорите, а счастье мне это все не приносит. А где счастье? Типа не родись красивой, а родись счастливой. Ну, тут чуть-чуть другой подтекст. Тут как будто бы разбитые мечты, иллюзии, надежды. Вы говорите, опять мне кто-то свинью подложил. Или я сама себе уже свинью эту подложила, сделав не тот выбор, не на того, не тут, не те ставки. В чем же это свинья? Хотя спросить, о чем это свинья? Что вы? Подчинение. А, ну тут какой-то, смотрите, как будто бы мужчин выбираете, которые рано или поздно начинают, ну, знаете, человеческим языком, как мне мой муж часто говорит, тебе на голову начинают вылазить все, и тобой манипулировать начинают все, начиная и заканчивая собаками, да, которые там начинают скулить, там еще что-нибудь, хотя ее покормили 1000 раз, вот она ждет, вот увидит меня и делает вид, что ее и не кормили вообще, как будто бы 10 дней минимум, да, вкусняшки какие-то просит. Вот манипуляция, вот как будто бы вас пытаются, ладно, это может быть неуместно было, девочки, ну как из песни слов не выбросишь. Тут как будто бы вот вы сталкиваетесь с тем, что где-то, может быть, вы изначально из лучших каких-то побуждений идете навстречу во взаимоотношениях с мужчиной. Тут, может быть, даже взаимоотношения в коллективе, с близкими людьми, с друзьями. Тут не обязательно, просто первая карта, тут темперамент мужчина и женщина. Но это же может просто характеризовать вас как женщину живую, яркую, женщину, для которой очень важны вот эти эмоции, жить на полную, проживать. Вот как-то так, вот такая вся, не знаю, как порыв ветра какой-то мне тут идет. Так, вот тут вот как будто бы вы можете сами где-то изначально, не то, что там открытую жертвите, но тут карта подчинения вокруг шеи у мужчины цепи эти. Знаете, благими намерениями выслана дорога в ад. Это вот что-то из этой серии свинью, кто вам подложил. То ли вы своими какими-то, где-то умалчиванием даже можете, где-то замалчиванием проблемы, где-то желанием, ну, знаете, там, шанс дать еще один, может, человек поймет, до него дойдет, он как-то себя не так ведет. То ли где-то даже вот наступаете себе, не то, что там на гордость, да, тут как будто бы вы, ну, вы цените людей, вы дорожите отношениями. Другое дело, что как будто бы вы не готовы, может быть, где-то человека на место поставить, где-то, если это близкий человек, то вы как будто бы, знаете, если он творит дичь, то вам неудобно. Вы смотрите на что-то и думаете, блин, мне за него стыдно. Где-то опять замалчивание. Вот какие-то боясь того, что то ли отношения разрушатся, то ли ухудшатся. Ну, вполне возможно, это было так в прошлом. Вполне возможно, так было в прошлом. Потому что все-таки карта гроб идет, это как будто бы что-то идет как осознание. Может быть, модель поведения меняется ваша. Потому что тут печальный опыт уже, будто бы это уже наработано. Опять-таки вы приходите к тому, что... Почему я тут спросила, что это за свинью, кто вам подложил, непонятно. Это 2 свиньи. Изначально, может быть, люди начинают как-то так себя вести, не очень красиво, неадекватно, да, а вы вместо того, чтобы послать в эротические дали и сказать, да нет, дорогой или дорогая, так не пойдет, вы где-то смолчали, какие-то полумеры, полутона, и вот это вот на голову уже вылазит. Тут марионетка, пытаются люди вами манипулировать. Ну, карта гроб, скорее всего, что уже это все закончено. У кого-то даже увлечение эзотерикой, тут ведьма ведающая. Может быть, где-то карта огонь, тут будут. У кого-то злость, ярость даже какая-то была, может, в моменте. Вы где-то, может быть, настолько были, мягко говоря, расстроены, в людях разуверились, и тут карта огонь, может быть, со злости даже. Тут не знаю, карта ведьма. Смотрите аккуратно, чтобы вы не были этим. У вас какие-то силы не проснулись, да, практикам. Потом
по вечерам вдруг это выяснится, что вы там начинаете на метле это облетать вокруг дома, да, и высматривать своих врагов. Ладно, шутка. Тут как будто бы женщина могла вот пойти опять задаться вопросами, почему в моей жизни так, да что я делаю не так, почему все не туда. Тоже увлечение может быть психологией, эзотерикой, те же расклады. Но вы тоже этими знаниями, получение этих знаний, это как, ну я так вижу, тут не сколько даже ярость, это так я уже сказала, потому что кого-то на этой почве тоже со зла. В плане того, что разозлились, так даже думаете, да в конце концов, что такое? Почему пытаются манипулировать? Почему меня и как пытаются использовать? Могли на кого-то обидеться. Но тут больше другой подтекст все-таки, вот такой, что если ведьма и карта огонь, женщина, внутренняя сила, внутреннее желание узнать, может быть, даже вот как это идет вам, ну, вот по ведьме, эти обладания тайными знаниями, информация, она как будто бы вы живете этим. Для вас это очень важно. Для кого-то очень важно каждый день этот расклад посмотреть, может быть, какую-то подсказочку увидеть, для кого-то какие-то, может быть, передачи по психологии, повторюсь, лекции какие-то. Это тоже очень, как будто бы вы в этом живете. Для вас это как подпитка какая-то, это как ваша энергия, как, не знаете, как батареечка заряжаетесь. И тут нет плохого подтекста. Я не буду говорить, что тут плохой подтекст. Как будто бы так вы у кого-то как лечение какое-то как происходит, если можно так сказать. Это как таротерапия, да. У кого-то те же передачи по психологии. Итак, кто думает о вас прямо сейчас? И что он думает? Кто о вас думает прямо сейчас? И что этот человек о вас думает? Так, кто о вас думает? И что этот человек о вас думает? Кто этот человек? И что этот человек о вас думает? Так, кто этот человек? Что-то такое в голову сегодня лезет, точно. Ой, как говорят, это такая поговорка какая-то наивная, детская. Такой умный спит и такое дурное снится. Это что-то из этой серии. Тут то же самое. Так, ладно, без пафоса. Начинаем. Кто думает о вас? Ага, интересно. Кто прямо сейчас? Кто этот человек? Что-то тут ограничение. Белая карта, свечи. Денежный ключ. Фух. Интересно. Так, это мужчина, женщина. Это мужчина. Это женщина. Так, кто же это? Семен Семенович, это мужчина или женщина? Кто же это? Женщина о вас думает прямо сейчас. Так пряталась. Что-то эта женщина так прячется. Угу. Смотрите, какая-то королева. Королева кубков. Чувственная, эмоциональная, красивая, женственная женщина, которая может быть даже так, сейчас в прошлом могла быть вашим другом,
Но потом какие-то у вас такие произошли, то ли что там, события какие-то произошли. Сейчас я спрошу. Так, черная кошка, это она сейчас? Нет, это вы. Это чё? Это событие. Ага. Смотрите, так интересно. В прошлом вы могли быть, ну, подруги, не подруги, но близки. Может, даже род, семья, знали хорошо друг о друге, много знали друг о друге, особо могли даже не таиться. Так, близко знали, там, может быть, вы о своих каких-то родственниках даже могли рассказывать, и она о своих, тут как вариант. Опять сейчас, как будто между вами как черная кошка пробежала, вот что-то изменилось. Я даже не буду говорить, что это она тут какую-то там дичь какую-то то ли творила, то ли... Тут как будто бы, если она что-то такое вытворяла, я не могу, даже тут как я могу чуть-чуть как адвокатом быть ее, будто бы не то, что не со зла. Ну, конечно, не было цели там вам навредить, честно. Честно. Так, карта медведь и трио, третьи лица. Большое, огромное влияние на ваши отношения. Какой-то третий фактор. Это наличие третьего фактора. Как третьи лица повлияли. У кого-то карта медведь, ну, не знаю, у кого-то мужчина мог быть камнем преткновения. Если это вы где-то пересекались, даже по работе, тут как мог начальник быть, да, как будто бы, ну, не знаю, конкуренция, не конкуренция, ну, что-то тут такое, начальство могло тоже как-то, ну, не факт. При этом, так, женщина, и опять-таки, не могу сказать, что она там прям плохая или она хорошая. Женщина, которая где-то, может, проявила свою теневую сторону, она даже вот вскрылась, открылась, и она сама офигела, что она может быть такой. Разное может быть. При этом ее поступки отчасти где-то вот, если это какое-то было проявление с ее стороны, и это было негативное в вашу сторону, да, допустим, или в сторону других людей, тут опять подтекст материалка, как будто женщина материально могла поддаться, сейчас я выговорю, поддастся, не выговорю. Короче, искушение для нее где-то, может быть, заработок, материалка, знаете, как глаза пелена застелила, вижу только там какие-то вот материальные эти. При этом материальный бонус. Ну, где-то жадная, алчная, где-то желание, может быть, заработать, какой-то ресурс схватить. Вот тут что-то такое идет. И опять-таки так унижена это она. Тут прям какая-то такая интересная история. Вы эту женщину по карте собака, правда, могли считать как другом своим. Ну, по крайней мере, не врагом точно. Потом какое-то ее проявление по высшему я в один момент для вас, как, знаете, как свет перевернулся, мир перевернулся, вы увидели ее в таком каком-то неприглядном свете. Вы поняли, что для нее она, понятно, на первом месте. Но тут высшее я. Почему-то она поставила себя выше ваших, то ли взаимоотношений, дружеских каких-то, то ли в принципе как-то себя так очень некрасиво повела. Вы, может быть, даже догадывались. Раньше были какие-то проявления с ее стороны, потому что тут вот эта вот теневая сторона, видите, белая, черная. Может, раньше у вас были звоночки, но вот не до такой же степени. Тут как будто бы вы могли почувствовать себя униженной, преданной, где-то как будто бы человек то ли от вас отказался, то ли сделал выбор в сторону. Ну, тут материалка. Выбрал почему-то вот деньги, стабильность. Может быть, если это какие-то новые знакомые, то это более статусные. Вот такое тоже может проиграться. Почему-то такой подтекст. При этом карта лабиринт вообще не понимаю, непонятно ваши отношения сейчас. Вот проживать такой период какой-то лабиринт, как в тумане, ежик в тумане. И не друг, и не враг, а так, непонятно кто. Ну, уже не друг. А вам вообще, для вас это вообще как бумеранг может быть. Могу это прочитать, так как где-то вы делились сокровенным, оно вам прилетело. Где-то делали добро, да, и вас наказали за ваше добро. Как будто бы вам прилетел бумеранг за что-то, за ваше какое-то... В данном случае я вижу... Ну, может быть, даже слишком наивное, доверчивое отношение к людям, в данном случае к ней.
Опять-таки, женщина очень хотела выйти из каких-то ограничений. Вот карта сокровища, ограничения. Никого мы не осуждаем, девочки, но тут может быть такой подтекст, что там длительное время она могла себе материально то ли в чем-то отказывать, то ли не достигать каких-то вот цель поставила, она к ней идет и пашет, допустим, работает с утра до вечера. Это не факт, конечно, вас подставлять, унижать там кого-либо, но тут как будто бы какие-то ограничения, не давалась ей вот эта вот материалка. Тут она может любыми способами, ну, где-то, да, любыми способами, несмотря на дружбу, несмотря на какие-то привязанности, чуть ли не по головам идти. Но при этом, опять-таки, вполне, ну, кто какой-то подтекст, девочки, безденежье, деньги, сокровища, ограничения. Тут карта свечи, может быть, пробовала какими-то более гуманными методами, ну, в плане, да, как-то вот. А потом в какой-то момент стал вопрос, или так, или так. Ну, как будто могла переступить через дружбу, потому что я не могу сказать, что это плохой человек. Ну как, не бывает же плохих, хороших. Но тут какой-то такой все равно подтекст, что человек вот где-то вот переступил через понятие дружбы, преданности. Вот тут как-то вот что-то тут такое произошло с ее стороны. Опять-таки она себе нашла 1000 оправданий, она в какую-то гармонию даже пришла. Карта Солнца все равно это ее эгоизм, это желание открыть какие-то дороги, пути. Ну, человек все равно как будто помнит хорошее, то, что было между вами, не могу сказать. Но она посчитала, что для нее вот это какой-то вот шаг, вот это тут выход. Не обязательно, что у нее тут прям карта такая безденежья, да. Может быть, вы мне скажете, это у нее там вилла, уже не знаю, где там в Испании, и какая-то яхта, еще что-нибудь. Ну, человеку, значит, мало, у человека, значит, запросы больше. А может, вы не знаете, может, у нее там все в этих, не в ипотеку, а как там, в общем, долги, может, какие-нибудь, вы даже не догадываетесь. Может быть, все настолько, как будто бы, знаете, как маскарадно, все настолько иллюзорно, показывают вам одну картинку, а по факту почему-то мне показано, что человек безденежье ключ, как будто бы посчитал для себя возможным, вот, что это для нее шанс, вот, ключик к тому, чтобы улучшить свою материалку, выйти, может, из какого-то тяжелого положения. Не знаю, вот какая-то такая женщина. Для нее очень важно в социуме блистать, восхищенные взгляды мужские какие-то привлекать, вот как-то так. Может быть, реализация тоже важна от социума все-таки. Но, и тут идет карта еще, кстати, помимо всего этого, что тут и сокровища, и тут какие-то какой-то выход из безденежья через, то есть нащупывание этого выхода, да, благодаря тому какому-то ключику, вот как будто бы ключик какой-то она нашла, и она им типа воспользовалась. И тут же карта жадин. Может говорить о том, что она сама по себе очень жадная, или женщина, которая, при том, что она чувственная, показана королева, может быть влюблена сейчас в кого-то, королева кубков. Но тут идет карта жадины. Не знаю почему. Карта жадины, огонь. Может быть, знаете, длительное время ей хотелось реализоваться в социуме. Тут еще туз мечей, девочки. Как будто какая-то ситуация, вот как будто бы что-то не давало ей то ли реализоваться, то ли почувствовать себя вот тут как-то вот. Ограничения какие-то были, другими словами. Видите, тут роза красивая, она в этом колпаке хрустальном. Как будто бы вот объективно эти какие-то ограничения над ней давлели, имели влияние огромное на нее. Может быть, человек даже за счет материалки, вот, может, как-то долго не зарабатывал, потом начал зарабатывать, и как крышу снесло, да, бывает так часто, очень часто, когда человек там в каком-то определенном материальном уровне, да, находится, какой-то у него там стабильный заработок или нестабильный, а потом резко приходят деньги, у кого-то легкие, у кого не легкие, и тут крышу как сносит. Тут что-то похожее, как будто бы кроме денег у человека пелена перед глазами, ничего не видит. Для него вот финансы, деньги — это самое главное. Тут вполне возможно, так долго у него это в жизни не было, что он, как она на это получила, тут я же говорю, как невменяемая стала. Тут как какое-то предательство даже идет. Может быть, предательство даже не сколько, ну, вас, может быть, да, где-то, но оно как бы такое, не могу сказать, что оно даже открытое, оно как скрытое какое-то. Тут больше как предательство самой себя. Потому что женщина изначально вроде как вашим другом себя считала, и может хорошо как-то так проявлялась в вашу сторону. А потом, как это говорил, это Воланд,
Мастере Маргарите это испортил этот жилищный вопрос, да, испортил москвичей там, по-моему, да. По-моему, так было. По-моему, так. Но по факту тут что-то денежный вопрос испортил эту женщину. Так, давайте посмотрим дальше. Так. Что эта женщина? Вот эта женщина, с которой вы там, ну, не обязательно в контрах, но как будто бы, как в анекдоте, если вы помните, знаете этот анекдот, там, где обвинили там уж кого-то, не помню, кого-то, что он украл столовое серебро, да, а потом серебро нашлось. Это выражение, да, когда он говорит, этот человек, ложечки серебряные нашлись, но осадочек остался, да. Вот тут что-то такое, как будто бы большой вопрос. Если у вас желание с этим человеком общаться дальше, и нужно ли это действительно вам, в первую очередь, нужно ли. Давайте посмотрим, собственно, что этот человек о вас думал. Так, сильно много карт. Давайте то, что я сейчас вижу. Этот человек, ну, эта женщина думает сейчас о вас, о том, что у вас сейчас более-менее, может быть, вот эти какие-то то ли эмоциональные качели, то ли переживания какие-то, то ли периоды, где все было непросто, слишком было много вопросов, мало ответов. Состояние нестабильности, оно как будто закончилось. Вы сейчас стараетесь как в балансе стоять, держаться, как вот балеринка на пуантах, да. Вот стоит и пытается равновесие удержать. Вот сейчас человек, эта женщина думает о вас, что вы так в состоянии приближаетесь к гармонии, по крайней мере, мечтаете удержать это равновесие. При этом почему-то она тут токсичная, я сразу спросила, вы нет, это как будто бы в вашем поле, огороде какой-то мужчина есть, в принципе, наверное, вот думает, что почему-то тут какие-то такие мысли у этой женщины, что вы можете быть ну, не обязательно тут абьюзером, но в отношениях или были, или есть с каким-то мужчиной, который может себя очень некрасиво в вашу сторону проявлять. Ну, не буду говорить, что тут прям, ну, абьюзер какой-то, нарцисс. Ладно, хотела некрасивое слово сказать. Но почему-то она говорит, что вы можете закрывать глаза, какие-то проявления этого мужчины не очень красивые, но материалка, то ли вы зависите от него, то ли у вас